А ведь я не видел войны. Я не видел, как плачут мамы, но лишь странное чувство вины выжигает на теле шрамы. Слезы боли и страха текли, когда раны на теле шили. Они в жертву себя принесли, чтоб мы с вами сегодня жили. Не понять, коли у людей не стрелял. Для чего свою грудь под пули так отважно наш дед подставлял? Чтоб мы память вам рак обули? Плач не слышен под звук побед. Только маски кругом сияли. А в тот день умирал наш дед. Жаль, что вы ничего не вняли. До сих пор проливаем кровь. Губим все, что дано нам свыше. А ребенок в больнице вновь, задыхаясь, тихонько дышит. Может, это и есть война? Как в историях старых длинных. Беспощадно крадет она самых слабых и самых невинных. Нам пора бы уже понять, человечности не губя. Для того, чтобы мир поменять, нужно лишь изменить себя.